счастливых обладателей вот такой вот хрени. Ну, достаем из коробки этот вот юлайзер, подключаем его в розетку, подключаем к нему трубочку. Второй конец трубочки, ну, надеваем сюда маску и эту. Так, оно открывается. И здесь можно его поставить вот сюда. Все, дальше. Это от кашля. Берем этот лазолван. Капаем 25 капель. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. 17, 19, 20. Так, потом берем натриевый хлорид, этот физраствор, все правильно. Набираем, разбавляем 1 к 1 эту хрень. Так, короче, набрали, налили, шприц закрыли. Все, одеваем маску, вот так вот. Так, еще. Папа, первый соньки. Все, одеваем. Так, все, одели, включаем, дышим. Все.